Да. Дисклеймер. Данное видео является постановочным. Все люди в нем актеры. Мы против насилия и против нацизма. Всем привет, с вами Карамба ТВ. Мы пытаемся сжечь овраг день первый. Пока что, вот как можете посмотреть, у нас... Ну, это только начало, блядь. Мы будем продолжать стрелять и дальше, чтобы... Ну и что мы будем продолжать, блядь? Мы сейчас дерево подожжем, блядь, и нас Ну, дай бог здоровья. Короче, Соломон придет, плакать будет. Очень сильно плакать будет. То, что овраг горел? Да. Дом его родной, блядь, он тут срал. И что мы будем с ним делать? Рассказывай. Блин. Фу, ебучая деревяшка. Ты что? Давай, пойдем. Ты, блядь, идешь до Соломона? Ебать. Ну, ставь. У тебя же нету? О, заебись, блядь, домик ебанули. Кто жить первый пойдет, блядь? Я. Держите, похуй. Да не надо, он развалится. Надо, он, блядь, задохнется. Да не задах, дыши, ебаный в рот, бля, пидорас. Верните, блядь, верните. Блядь, он потух, долбоебы. Спасать. Чего там на картонке куртки написано, блядь? Блин, подул. Ситуация, нахуй. Ебать, ну покажитесь герои, которые утилизируют мусор во враге. Мы, блядь, герои нахуй нашего времени, блядь. Посмотрите, что мы делаем с мусором, который выкидывают люди. Они не жалеют наш овраг, блядь. Они не жалеют природу. Здесь, блядь, даже белки нахуй водятся, блядь. Белка. Нет, там какого года выпуск? Вот они, герои великие России. Пацаны, там черта врага. 3 лайка, я иду хуярю. В натуре? Да. Скажи на камеру еще раз. Хуй сосал. Он. Он? Да. Нет. Расскажи, как это происходило. Это вообще пиздешь. Я разделась, я была полностью голая. Он трогал мои соски, а я трогал его член через штаны. Потом у него встал член, и я захотела потрогать его уже не через штаны, а рукой, бля. Я сняла штаны с моего красивого мальчика и начала ему массажировать член. После того, как я ему помассажировала член, у него он, блядь, встал до таких размеров, что просто пиздец. Типа вот такой стал. Ага. После этого всего я начала по чуть-чуть облизывать его плоть верхнюю члена. После этого всего Может быть, крайне плоть? мне похуй, я не биология. После этого всего я начала заглатывать его маленький, красивый, приятный на запах и на вкус член до того момента, пока я нахуй не блеванула. Он любит такое. После этого я сняла... После этого я сняла с себя штаны, показала ему мою красивую бритую попку, нежную, как у младенца. Там всего лишь 20 прыщей было. После этого он засунул свой член в мою попу. Прямо в дырку нахуй. Типа анал или типа в пизду? Я не биология, мне похуй. После этого всего он меня начал теребить пиздец как. Я начала стонать. Я станю. После этого всего он начинает тоже стонать, видимо, ему приятно. Он стонет. Я станю. После этого всего он вывысовывает свой пипирку из моей попы. После этого всего он начал дрочить на мое лицо. Конец. Это вот к чему история была? Да хуй знает. Бля, нет, на Карамбу пойдет 100%. Карамба ТВ, пацаны, кролик горит нахуй. Ну пару так сделаю. Ну, зайцу пизда. Дай. Не, Что, нет? надо было у меня банки жизни, это надо экономить. Я тебя У залью. Сапронова попроси. Я залью тебя. У кого? У Сапронова. Он нахуй взял, дай. Да ты хочешь, сука, 7 секунд ебануть, блядь. Нет, я хотел Кумара Дикого так ебать. А это Да. что? Фу, блин, что это за говно? Бля, аккуратно, у меня есть пару пизда. Это хуйня какая-то. Пацаны, Кумар день первый, пахна. Да ты большой за линолеум, блядь, Соломоновский. Давай, контент, да еще. Какого?
Ну, только что происходило? Ну, давай, на. Для контента, чиган. На, нахуй. А, разогнал мелочь ебаную. Контент-мейкер, нахуй, съебался. Нахуй, в натуре. Страшно, сука? Сейчас будет тебе нахуй страшно. Я ж не боюсь, на мне похуй. Так, пошел. Ай, очкошник, бля. Проститутка, блядь. На 5 лайков ему огонь. Ой, блядь. Фу, нахуй. Блядь! О, пришли работяги с завода. Семью кормить. Тебя пиздит. Спасибо. Блядь, у зайца голова сгорела! Помянем. Заяц, скажи, блядь, слово. Не могу. Что не можешь, блядь? Ты шлюшка, блядь. Не можешь мне пизды дать, а я могу, нахуй. Пока у тебя корпус не сгорел, поотрабатываю, нахуй. Бам-бам, нахуй. На, освежись, блядь. Спасибо. Ты ебаный, блядь! Да, блядь, дед Соломона, прадед, блядь! Пошла на нахуй. Опа, на тихо. Контент. Бабай, блядь, сык. Покажи пипиську. Я сняла трусы, он начал меня трахать. Ой, бля. Слышь, ТП сняла трусы. Пират не упал. Так, давайте, покажите. Выпускник 2020. Хуя себе, да. Нахуй не могу встать, не могу. Сука, блядь, на круг. Вот Анатолий стойка хуйне. Как учили, ебать. Корпус, голова, нахуй. Бам, нахуй. Прям по носу в натуре. Ебал, ему горло вскрыли нахуй. Видос, Че нахуй? можно вам поджечь? А, вас. Сладкий завтрак? Нет. Давай нормально побоксируй, честно. Я не могу, блядь, я упаду, нахуй, если я нормально буду боксировать. Ой, блядь! Сказал, блядь. Материться нам отключат нахуй комментарии. Нет. Да. Там можно поставить, в этом видео есть мат. А. Настройка такая. Мы поймали нашего гремлина овражного, блядь. Что ты вот можешь сказать в свое оправдание? Мой папа Соломон. Ебать, ты что, охуел такой говорить? Он против России? Я просто... Блядь! Сука! Операторов нельзя трогать, блядь! Забор! Ебанутый вообще, нахуй. Ты что, дурак? Зачем так делаешь? Не, Мы против насилия, блядь! Зачем? Зачем? Мы против насилия! Ебать, давай ебать его. Давай его ебать. Блядь, весь снегу из-за тебя, уебан, блядь. Бля, испачкался в натуре, ёбаный рот, блядь. Так, Карамба, твой следующий дубль. Это лошадку. так, вот. Кокаин возила. Партия снюхала и шею нахуй вскрыли. Доделываем дела картеля. Мы пешки, мы шишки, мы шестерки. Ай, блядь. Ненависть к коням ебаным, блядь. Без негатива, без негатива. Эти ебалочки. Нахуй ты коня бьешь? Я сказал, жги Микки Мауса, блядь. Я чё, биология? Смотри, блядь, ебать можно. Я знаю, биологию. Это сердечко, коняшка. Где живут пластишки? Тебе ебать не нужно, нахуй. Снимай. Снимай, Димон, На, Дим. снимай. Короче, вот эта шлюха сейчас будет гореть. Да, бля, ёбаный рот, блядь. сука, тварь, нахуй. Сюда иди, блядь. Мы против насилия, мы против насилия. Нормально, блядь, вставай, нахуй. Лезь, нахуй, в конуру, лезь в конуру, мразь. В конуру лезь, блядь. Я тебе пизда. Летаю на Гаити. Сараса-Сити. Блядь. Летаю на Гаити. Наведи на него, нахуй. Вот это вот ничтожество, бля, ебучее.
Не смотрите нахуй. Не смотрите, блядь. Не смотрите на него. Деда Соломона любил Исаак, блядь. Вот что творит Блэкраша нахуй с людьми. Блядь, тут контента я ебал, блядь, на год нахуй. Вот что творит Блэкраша с людьми, ебать. Пример, блядь, того, что будет с вами, если будете играть вот в эту парашу. Вы будете таким же инвалидом, нахуй. Не попал. Без негатива. Кто меня толкал, нахуй? Кто тебя? Слышь, делай булак, как Санек, блядь. Слышь, он нахуй улетел, блядь. Блядь. Все, блядь, убегал нахуй. Он либо там плачет. А, вот он ты, блядь. Я думал, там кто-то плачет, блядь. Дима Скоренник, блядь. Зима, скрынник. Че, фонарик выключить? А зачем? Дима Купорос, блядь. Я включу, чтобы видно было, а то так не видно нихуя. О, блядь, деришься. Че, Никитос, что еще поведаешь? Зелку возьми. Дай сюда, блядь. Давайте, может, Чигана на видос запиздим и поставим дисклеймер, мы против насилия, блядь. Снимай. Фу, блядь, ебать, только пизда Гарика дало. Снимай, меня сейчас будет пранк, жвачка, блядь. Парни, блядь. Внутренне сгорит. Алло, блядь, шашлычок, пацаны. Ой, блядь, заяц ебаный в рот. Разбираем, пока Заяц ебаный в рот. пока горячий. Там этот, блядь, что это, блядь, это как это? Это маршмеллоу, блядь. Блядь! Да, блядь. Блядь, мне огненная хуйня под куртку полетела, приколись, Ебать, он блядь. горит. Оставь. Можешь деревяшки с той стороны подкинуть на эту? Снимай на одежке, потому что на меньше одежку там типа стебняка так становится. Понял. По палке, подложи палки с той стороны. Глянь, посними, сука, сидит уебан. Блядь. Гремлин татарского монгола, блядь. Блядь, как я тебе подложу нахуй. Все, поебать. Как я тебе подложу? Просто в огонь, блядь. Выебал, блядь. Тебя в Монтаге убили. Тебя в Монтаге бы убили, да. Да, я у тебя интервью подойду, возьму, блядь. Уважаемый, а можно взять у вас интервью, пожалуйста? Как вот, как вы думаете, блядь, как думаете, вы в плачевном положении? Это реально Блэкраша, блядь. Блядь. Ну, блядь, уебище, ебаное, спута, блядь, сюда, нахуй. Альфа-мен, блядь. А? Хуйня, блядь. Димон, как вот вы это, блядь, чудо-юдо назовете, блядь? Сука, бля, это слов не подобрать. Конечно, слов не подобрать. Блэкраш. Реально такие, блядь. Блэк Рояль, блядь. Чё, Заборов, как дела, блядь? Ну похуй, сейчас Чигана подкинем, горит, блядь. Хуйна, блядь. Чигана, можете интервью дать, пожалуйста? Вот почему вот к вам так относится? Потому что я всех не люблю. Моя работа. Это истинная легенда. Да мне в телефон не уронить, блядь, а то фиаско будет. Ну ладно, я думаю, я не уроню никак. Я уж нахуй себя уроню, блядь. Иди сюда, блядь, надо, чтобы тебе Никитос будет вопросы задавать. Исторические. Это викторина, исторические вопросы. Блядь. Да тебя еще никто не снимал, подожди, давай. Блядь, камеру сюда. Подойди. Стоп, давайте я отойду подальше, чтобы это вас двоих было видно. Не мешай нам. Давайте. Первый вопрос. Сколько было Роблоксов у Екатерины Первой? 3 миллиона Понял. робобоксов. Второй вопрос. Как часто вы играете в Блэкрашу? Ой, блядь, ну честно, если прям, ну вообще каждый день, если прям честно. Понятно. Ну если честно, блядь. Блядь. А вот если ты сказал бы, если честно, никогда не играл бы, я бы тебе руку пожал. Так я нечестно.
Побольше в рот. Обратный чертик просто бегает туда-сюда, блядь. Неправильно. Не похож. Натуре, что это вот за, блядь, гном, нахуй? Он, блядь, пошел, он вообще, он, блядь, исчез, нахуй. Ебать! Подойди, кто? Мне похуй, братан! Охуй, точно. На, сука, блядь! Иди сюда, нахуй! Иди сюда, сука, блядь, сука, блядь! Сюда, блядь, Никита, ты заснял? Блядь, любой, сука, что ты делаешь? Пизда тебе, нахуй! Да отъебись, блядь. Мы против насилия, еще раз повторяемся. Ладно. Мы все актеры. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну и пишите комментарии. Отписывайтесь. Это мы вырежем. Это хейтер. Улетаю на Гаити. Сараса Сити.